Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты, звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный, рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения, тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. Душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты.